Добрый день! Очередное видео от house4u.com.ua. Сегодня хочу с вами поделиться о том, как я сделал в доме камин. Ну, сделал это, конечно, громко заявлено. Была куплена каминная топка и подключена к дымоходу. Вот, то есть пока никакой облицовки, там разводки воздуха, еще ничего это не сделано. Вот пару слов хочу сказать про дымоход. Вон там видно из перекрытия выходит уже дальше до конька порядка 6-7 метров прямая дымоходная труба без всяких изгибов вот на улицу. Это вот у нас перекрытие между первым и вторым этажом. Вот, то есть дальше оно еще проходит чердачное перекрытие, выходит на улицу. И вот единственный вот изгиб видим здесь в виде двух колен под 45. И дальше идет вот тройник. Опускаемся с помощью тройничка, мы отступаем и отводим дым от нашей топки. И специально предусмотрел на всякий случай вот этот вот опуск трубы, он у нас уходит в подвал, проходит через перекрытие, для того, чтобы возможно было установить в подвале, мало ли что, какой-нибудь твердотопливный котел или там, ну, приборчик с дымом. Вот, весь дымоход гильзован, то есть там дальше идет кирпич, начинается после этажа, после этого перекрытия, он весь гильзован вот этой вот нержавейкой. Тут вся внизу нержавейка идет толщина 1 мм, очень дорогая. Дальше мы постепенно, у нас идет две секции после перекрытия 0,8, и под самый выход идет уже 0,6. Вот так вот. Не допускается вообще ставить, конечно, дымоход 0,6, вот особенно в начале. Это, по крайней мере, сказано в инструкции к данному камину. Вот отдельно еще видим чугунный радиатор. Приобретается отдельно, то есть он не входит в комплект. Добавляет к мощности топки еще плюс 2 киловатта. В данном случае у нас топка 12 киловаттная. Вот. Теперь поподробнее про саму топку. Значит, как видим, да, вот видим меня с листиком, читаем. Сейчас я вам еще раз привет. Вот, как мы видим, эта топка у нас закрытого типа, то есть у нее предусмотрена вот герметичная дверца, вот в центре кадра вот ручка, рука к ручке. Вот. И воздух в данную топку попадает не из помещения в данном случае, хотя можно вот эту трубу, гофру снизу, вот видно блестящая, эту трубу не ставить, тогда, конечно, воздух будет браться из помещения, но желательно, чтобы повысить максимально КПД, то желательно брать для горения необходимый воздух с улицы. Вот это вот опускается в подвал, пока воздух берется из подвала, но в дальнейшем планирую вывести, чтобы бралось непосредственно с улицы. Тогда КПД этой топки максимален. Вот в сравнении с топкой открытого типа, где там, не знаю, информация правдивая, неправдивая, порядка 25-35% КПД у каминов, которые горят и, да, забирают воздух из помещения, а у такой топки порядка 70, наверное, процентов. Вот. По качеству исполнения. Топка польская, самая недорогая, самая маленькая, мощность ее 12 киловатт, фирма Торнава. Вот. Ну, литье, чугун, без всяких соединений, то есть это цельная топка, не считая дверцы, естественно, на петлях. Вот. Ну, как бы качество, я так сказал, на 4, может быть. Если сравнивать с какими-то, наверное, норвежскими производителями типа Ятул, если я не ошибаюсь, то, естественно, конкурировать она с ними только ценой, но вряд ли качеством. Вот тут видно ручки регулировки подачи воздуха. Вот эта заслонка закрыта. Сейчас наведем. Вот там видно вот вторая такая же ручка, две по бокам. Вот, и ручки для доступа к зольному ящику. Вот.
как я уже сказал, качество топки где-то на 4. Топим мы обычными дровами, которыми по инструкции не положено топить. Это США отстройки. Ну, это не все, там еще целая такая куча. Хватит на несколько лет, наверное, жечь. То есть это сосна, елка, которая выделяет очень много смол, коптит и так далее. То есть этими, по инструкции, эти дрова вообще запрещены для употребления. Вот. Топить топку желательно породами лиственных деревьев: граб, бук, береза. Не знаю, может надо попробовать, но пока есть вся вот эта вот дверца прикоптилась. Вот тут вот уголочек видно, такой сильно уже закопчен. Ну и в принципе само стекло тоже уже есть немножко помутнение. Хотя это пока, вот видно так в принципе. Вот сейчас я двигаю. Вот это в принципе все отмывается пока. Пробовал, смывается. Вот. Ну, наверное, в принципе, пока все. Сейчас в следующем видео покажем, собственно говоря, как она разжигается, как она горит и так далее.